Великая Отечественная война, великая трагедия, великая победа, великое ликование, великое горе, все великое. И я, дитя военного времени, вспоминаю эти годы. Почему-то я запомнил первый день войны, 22 июня. Мне было всего, да еще и не было, собственно, 4 года. Но я помню, как мама нас забирала, меня, братьев, свою маму, брата своего с семьей. И как нас грузили в телятник, где бесновался народ, каждый хотел попасть скорее и уехать от войны, немец наступал. И был, это произошло во Львове, на Украине. Я помню, как мы добирались до мирного Узбекистана, который нас приютил и делился последней лепешкой. Я помню все, я помню, как только освободили Донбасс, и мы вернулись на родину. И самым главным нашим развлечением была война. Это разрушенные здания. Это раскореженные вообще памятники. Раскореженные здания, по которым мы бродили, пацаны и девчонки, играли в войну, которая еще продолжалась. Я вспоминаю, когда я проснулся 9 мая и услышал непонятный для меня, для ребенка, крик. И я увидел лица, на лицах улыбки, радость, объятия. Думаю, что случилось? Почему слезы? Почему крик? Что случилось, мама? Что случилось? Победа, сынок. Победа – это долгожданное слово «победа». Мы ждали ее. Мы тебя в окопах, как в песне поэта, долго ждали. Долго ждали эту победу солдаты, которые настрадались за время войны. Семьи, которые не дождались своих родных и близких. Страна, которая не досчиталась много миллионов своих соотечественников. Это была Великая Отечественная война. Как же важна была победа. Как нам не хватает сейчас этого патриотизма, этого высокого патриотизма. Да, был голод, был холод, была разруха. Мы восстанавливали войной уничтоженную страну, восстанавливали по камушкам, по кирпичикам. И терпели, все терпели. Мы не мылись неделями, мы не недоедали. Но терпели, потому что любили свою страну. Это наша любовь к Отечеству, к нашей земле, к нашему народу. Да здравствует наша великая победа! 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 Только что не верю! Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелы в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пробах. Это праздник с сединою на висках. Это слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша родина очей.
дни и ночи. Битву трудно вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, день победы, порохом пропал. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, день победы, порохом пропал. Это праздник, с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Это день победы. Родился я в 38-м году. Вообще-то мне много лет. А в 42-м, в начале 42-го, отец вдруг сказал маме: мне, говорит, неудобно ходить по улице. Все, говорит, ушли на войну, а я почему-то дома. Ну, это из-за глаз его не брали. И ушел. Фактически я его не помню. Помню одну такую фотографию, которая запечатлелась у меня в голове. Мама меня взяла в казарму, откуда уходили, наверное, мужчины.